человек, даже э, киборг есть, э, человек, который был в Донецком аэропорту, подошел, он не пограничник, но он подошел. Для нас очень важно. Тем более, что в последнее время и наша структура, э, скажем так, э, наши ребята более молодого возраста, очень многие близкие призваны во все подразделения вооруженных сил Украины, национальной гвардии и даже есть батальона. И самая большая наша гордость, что вот буквально 2-3 месяца решился вопрос призыва наших ребят в пограничную службу ДПСУ. С Днепропетровской области за последние полтора месяца ушло только в Херсонский пограничный отряд более 30 человек, ветеранов-пограничников. Для нас это важно, мы этим гордимся, дорожим. Мы, может быть, мы как специалисты уже и устарели для нынешней, скажем, пограничной службы. Вот э, та закалка, которая была получена э, в горах, в пустыне. Я не знаю, где только наши ребята не служили. Она все-таки, скажем, какой-то отпечаток на нас оставила. и Какой-то, наверное, она вот у нас осталась.